Alléluia, gloire à notre Dieu. Alléluia. Quand nous regardons sa parole, toutes les réunions que nous avons organisées ici, et ces paroles deviennent vivantes pour toi. Et pour moi, pour une fois, et j'ai eu encore l'idée d'écouter encore une fois et ce que la parole dit. C'est pourquoi nous sommes contents que cette représentation, mais tu sais qu'il y a le potentiel. Dieu oint ses paroles en ce jour et quand le Saint-Esprit descend. Et nous sommes contents de ce qui se passe avec nous. Et nos frères se trouvent là-bas en Pologne avec une nouvelle famille qui est venue aussi. Une maman qui est venue avec son fils qui parlait d'un psaume. Et bientôt, ils vont repartir. Nous allons aussi prier pour qu'ils puissent bénir leur retour. Et nous pensons à eux. Gloire à notre Dieu. Je veux lire avec vous afin de rassembler tous les termes que nous avons parlé, de ce que nous allons parler de Esther, Esther 8. Et c'est après que Aman était pendu. Et la place vient à Mardochée. Et le roi permet de faire quelque chose. Esther est allée chez le roi pour dire et Aman n'est plus, mais la loi est restée. Qu'est-ce qu'il faut faire? Et il permet à Mardochée de faire quelque chose. Les secrétaires du roi furent appelés en ce temps. Et l'on écrit suivi fut ordonné Mardochée aux Juifs, aux Strapes, au gouverneur, gloire à notre Dieu. Et le roi commence à accomplir la parole d'Esther. Les gouverneurs et chefs des 27 provinces et de l'Inde et de l'Éthiopie. À chaque province selon son écriture et chaque peuple selon sa langue et aux Juifs selon leurs écritures et leur langue. Amen. Et Dieu parle à nous par notre langue et nous comprenons. Et ce qui est écrit, et si nous ne comprenons pas, mais cette lettre qui a été envoyée, cachetée par le roi, nous comprenons cela parce que c'est en notre langue. On écrivait au nom du roi d'Assyrus et lancez-la avec l'anneau du roi. On envoya des lettres de courrier ayant monture des chevaux et des mulets nés des jumeaux. Et c'est le terme d'aujourd'hui. Et le roi donna aux Juifs quelques villes qu'ils furent des permissions de rassembler et de défendre leur vie, de détruire et de tuer, faire périr avec leurs petits enfants, les femmes et tous ceux du peuple de chaque province pendant des armes, attaqués. Et vous pouvez vous asseoir.
Et j'ai oublié de vous demander, afin que vous puissiez aussi vous souvenir dans la prière. Et le frère a demandé qu'on puisse enregistrer et que les frères puissent enregistrer en anglais. Et je demande l'aide du Seigneur. C'est le même terme. Le mardi, nous allons, ou le vendredi. Et on m'a invité aussi là-bas en Pologne, dans les villes là où on était avec le frère Pavel. Et il y a eu un temps et je prie que ce n'est pas facile de passer tout cela, toutes ces choses. Et il y a des gens qui veulent écouter. Nous t'invitons parce que nous avons besoin de la parole. Et comme Paul écrit, et prier que Dieu puisse ouvrir les portes. Et c'est ma requête pour vous. Je veux juste vous rappeler de tout ce que nous avons passé, de Ruth, Naomi. Naomi, son rôle, et son rôle, c'était de conduire Ruth et à connaître certaines lois, et ainsi de suite. Nous avons parlé de ça comme étant les 5 ministères. Et le Nouveau et l'Ancien Testament. Quelle que soit la parole, et quand vous écoutez, c'est Naomi. Et nous avons regardé cela. Je veux juste rassembler ces versets. Et si vous avez cette tradition, dans Colossiens 1, 28, Paul dit, c'est lui que nous avons annoncé. Nous annonçons, exhortons cet homme, instruisons cet homme, instruisons tout homme en toute sagesse, afin de présenter à Dieu tout homme devenu parfait en Christ. Le but du ministère est que l'homme puisse atteindre la perfection. Et quand Ruth s'est mariée avec Boaz, c'était la perfection. À chaque fois, Naomi était toujours à côté. Et le but du ministère, et nous rencontrons cette parole, nous rencontrons ces ministères. Le but de chaque ministère, c'est que de présenter devant Dieu tout homme parfait. Alléluia. Afin que cette personne puisse atteindre la perfection. Pas pour cela, mais le but, c'est que l'homme puisse atteindre la perfection. Et dans certaines choses, il ne peut peut-être pas. Les 3 mystères que Jésus nous a laissés,
prendre la communion, le lavement des pieds. Vous ne pouvez pas vous laver les pieds vous-même. Nous avons besoin des uns des autres. Nous avons besoin du corps. Et nous sommes allés à Ruth. C'est le livre de Ruth. Et Ruth pouvait faire sortir d'elle la rédemption. Mais en écoutant sa demande, il a accompli la rédemption. Nous avons un rôle en cela. J'ai trouvé grâce aux yeux du roi. Et cela, sa manière de se préparer a plu au roi. Et dernièrement, nous avons parlé et que Aman était pendu. Gloire à notre Dieu. Et pas regarder aux circonstances. Je crois que chacun de nous a combattu dans cette présence avec toutes les difficultés, et d'autres avec des symptômes, d'autres avec des problèmes. D'autres n'ont pas pu être là, mais ils ont su en ligne. Et résoudre tous ces problèmes. Si quelque chose ne marche pas, on doit faire quelque chose pour que ça puisse marcher. Mardochée n'était pas ébranlé, sa foi. Et personne ne pouvait le faire bouger de ce Dieu-là qui le croyait. Personne ne pouvait dire. Vous comprenez? Il connaissait son caractère. Et si quelque chose à l'intérieur de nous, Seigneur, je veux, envoie-moi. Alléluia. Quand nous regardons à Mardochée, nous voyons sa confiance et il ne se bougeait pas. Et c'est comme je vais dormir, et la loi, et tuez-moi. Et tout le monde disait, non, bon, dormons seulement. Et il savait que toutes ces difficultés-là, c'était pour que la gloire de Dieu puisse se manifester. C'était pour qu'il puisse arriver au pouvoir, afin qu'il puisse atteindre un certain niveau. Aman était de côté. Alléluia. Quand nous regardons ces choses, Dieu nous envoie certaines difficultés. Dieu envoie des difficultés. Dieu envoie des choses difficiles. Alléluia. Il pouvait juste nous faire comme des poissons pour nager. Si nous avons fait comme un poisson, il allait nous jeter dans l'eau.
Et il faut se battre. Alléluia. Gloire à notre Dieu. Dieu, il nous a donné la foi afin que nous puissions marcher au compte courant de ce monde, contre courant d'Aman. Alléluia. Gloire à notre Dieu. Quand nous lisons, ce passage, cela m'inspire. Esther 8, le 11. Par ces lettres, le roi donna aux Juifs, dans quelques villes fussent, la permission de se rassembler et de défendre leur vie. La loi était donnée depuis longtemps, afin, la loi était donnée pour qu'on puisse détruire tous les Juifs. Et c'est comme nous sommes nés dans la loi de la mort. Et nous devons être nés de nouveau pour avoir la loi de la vie. Vous comprenez? Cyrus pouvait dire, on va changer la loi, mais ils ont fait une nouvelle loi. Si tu fais selon cette loi, et cela annule la première loi. Ou toi, tu protèges ta vie. Ne vivons-nous pas dans ce monde? Nous vivons dans ce monde. Et ces mauvais esprits sont partout. Nous ne pouvons pas faire ce que le monde fait maintenant. Et faisant quelque chose, rien ne va arriver. Les Écritures disent que tous ces mots-là vont se verser dans ce monde. Et au fur et à mesure que nous mangeons cette nourriture, nos descendants deviennent hybrides. Et même le cerveau s'hybride aussi, comme le frère Branham le dit. Nous ne pouvons rien faire avec cela. Mais par la foi de Esther, le désir, le désir de Esther de protéger la vie que Dieu a donnée à ce peuple, Esther que Mardochée avait enseignée, Dieu nous a fait sortir, et c'est les Juifs qui enseignent les enfants. Alléluia. Moïse, Esther, tu ne sais pas. Et Moïse est passé par la mer Rouge. Mais ils sont passés par tout cela. Et vous savez ce qui se tait. L'image. Rab. Et toutes ces choses, il a raconté. Et Dieu a permis que tout puisse arriver afin de protéger ce peuple. Alléluia. Afin de protéger ce peuple. Nous n'allons pas mourir, nous allons vivre.
nous aurons des conditions pour agir. Et le roi a permis. Le roi a permis aux Juifs, et cela parle en parallèle, parle aux Juifs en quelques villes qu'ils fussent. La ville, c'est l'église. Et c'est là-bas, il y a toutes ces choses, et toutes les infrastructures, et les gens vivent. C'est vrai. Tous les Juifs de rassembler. Toi seul, tu ne peux pas. Et il te faut une aide, et il te faut une réunion, se rassembler et de défendre leur vie. Le roi Christ, et il permet tous les croyants se trouvant dans toutes les églises d'être ensemble et défendre la vie de Christ que Dieu t'a donné. Et cela, le roi permet de défendre la vie qui est à l'intérieur. Si le diable veut toucher le Dieu qui est en toi, et jetons cela de côté. Dieu a permis. Nous ne combattons pas. Nous combattons contre les mauvais esprits. Amen. De détruire et de faire périr de tous ceux qui, les femmes et tout, chaque peuple, les petits-enfants qui n'est pas encore trop sûr, une petite forme. Le roi permet de détruire et de faire périr. Et le roi a permis, c'est permis. Pourquoi seulement Aman? Pourquoi le diable doit faire tout ce qu'il veut? Il peut faire ceci, il peut faire cela. Et Christ doit rester calme. Christ permet, il permet aux Juifs, et se trouvant dans toutes les églises, de se rassembler. Et là où se trouvent les enfants de Dieu, c'est là où il y a Dieu. Et de se trouver, de défendre la vie. Le roi a donné ordre de tuer tous ceux qui s'opposeront à cela. Gloire à toi, Seigneur. Ou apporter le mal à vous, ou à l'école, ou au travail, ou ainsi de suite. Vous ne connaissez pas ces gens-là, et c'est des bonnes personnes.
Поэтому апостол Павел, давайте Колоссянам прочитаем 4, 5, Et 6. Это будет актуально нам в нашей жизни, в нашей ситуации, когда мы dans сталкиваемся сейчас с Colossiens такими 4, событиями. Апостол Павел говорит, ходите, потому что колоссяне это были язычники, точно так же. Colossien était Он говорит, ну un homme de païens. перестаньте там уже эти, потому что, язычник, у него все там, знаете, на обмане. Поэтому он говорит, ну, вы Il dit, христиане уже. nous sommes des croyants. И так далее, он их там учит там и всяким другим вещам. Он говорит, ходите в мудрости. Il dit, conduisez-vous avec sagesse envers ceux du dehors. Люди вне этой веры. Это люди вне этой... C'est les gens qui ne sont pas dans la foi. Внешние люди. Правда? Мы могли бы сказать, это люди другой веры, люди неверующие, люди атеисты. Les gens qui d'une autre foi. Он говорит, ходите в мудрости по отношению... Il dit, conduisez-vous avec sagesse envers ceux du dehors et rachetez le temps. Ne perdez pas le temps en vain. Il faut avoir la sagesse quand vous parlez avec d'autres personnes. C'est des bonnes personnes, les parents. Que votre parole soit toujours accompagnée de grâce, assaisonnée du sel. Et c'est et si une personne qui ne ressent plus le goût, même si cela n'a pas de... Mais il y a des gens qui ont besoin, qui ont encore le goût. Et quand le sel de votre communion ou de votre manière de parler, afin que vous sachiez comment il faut répondre à chacun, c'est individuellement. Ou vous ne pouvez pas demander au pasteur de nous donner l'échantillon de tout. Vous devez connaître chacun de vous. Comment répondre à chacun. Et c'est comme ceci qu'on doit répondre. Nous ne sommes pas des fanatiques. Знаете, как эта лошадь, у которой вот здесь вот эти поставлены, забыл, как по-русски называется это. Как? Шоры называется, да? Спасибо. Надо запомнить это слово. Которые вот только вот так вот и вот... Ou des gens qui sont juste fixés. Если нам раскрыто слово, Si la parole nous est révélée, tout est révélé à nous. Gloire à notre Dieu. О, Боже, для этого необходима мудрость. Мудрость приходит через познание этого слова, правда? La sagesse vient en connaissance de cette parole. Царь разрешил. И каким образом они задействовали это? Есфирь, 9 глава, 5 стих. Le roi Esther 8. Избивали иудеи всех врагов своих, побивая мечом. Здесь точно конкретно. Les Juifs frappèrent à coups d'épée. Церковь, чем этот индивидуум обладает? Он обладает мечом. Et ils ont l'épée. Vous avez les épées. Vous avez l'épée. Ne dites pas que vous n'avez pas l'épée, parce que l'épée, c'est la parole. Mais je ne parle pas de l'administration ou de certaines... Je parle de l'esprit. De l'esprit. Et leur hiérarchie. Ils ont tué tous leurs ennemis et les firent périr. Ils les traitaient comme ils plus, comme étaient hostiles. Et comment Dieu vous représente quand il vous a donné l'épée. Et la chose est que cela ne puisse pas toucher ton esprit, ta vie spirituelle.
условия, в которых мы с вами последние 2 года вращаемся, не все условия благотворны для внутреннего человека, для Ce n'est pas жизни toutes les Христа, con- которая там внутри. ce n'est pas toutes Правда? les conditions qui И что, sont мы favorables будем pour la смеяться, vie de что мы Christ просто qui est en nous. сложим лапки и будем ждать 13 числа? Друзья, мы возьмем Mes amis, меч, nous avons l'épée, пробиваться nous allons верой combattre, в этих et nous allons combattre le combat de la foi. Мы будем верой пробиваться, Nous allons combattre par la foi. как эти иудеи, Et правда? comme ces juifs, c'est vrai. Аллилуйя. Alléluia. И Исфирь 9:16, пропустим пару стихов. Et Прочие иудеи, Esther 9, находившиеся в царских областях, собрались, чтобы et стать tous les на juifs защиту se жизни trouvant своей и dans- быть спокойными от врагов своих. Друзья, et se trouvant dans les provinces, спокойными от своих врагов. ils devaient se défendre devant leurs ennemis. Берите меч и Prenez идите l'épée. воевать с ними. Allez-y combattre. Умертвите и будете спокойными от врагов своих. Et soyez en paix devant vos. А что, вы за эти 20 лет или сколько церковь существует, больше уже почти 30, а что нету таких уже врагов, которые уже не поднимаются? Et il n'y a pas encore des Разве нет ennemis. уже тех, которые вы уже спокойны, потому что он уже побежден? Et parce qu'il est déjà vaincu. Когда-то вы стояли за своего сына, когда-то вы стояли за свою дочь, Et когда-то quand- вы стояли об исцелении, quand когда-то vous еще êtes что-то такое, стояли годами, pour- десятилетиями. Аллилуйя, друзья. Alléluia. В один момент приходит освобождение. Et la libération vient pour ce démon-là. Тебе уже это не беспокоит. Раньше ты собирался с теми, которые беспокоят это, знаете, ты искал стратегии, как Tu cherchais comment vaincre, comment combattre, помочь, как comment aider, освободиться самому от comment se libérer de toutes ces choses et qui Когда nous это уже embêtent. убито, когда это Et- уже умерщвлено, et ты quand спокоен cela est от déjà mort, врагов своих. Et tu es déjà libre de tes. Поэтому единственный способ это взять меч и Et пойти la seule, против. c'est d'aller prendre l'épée et d'aller contre. Покоритесь, Якова 4:7. Покоритесь Богу. Отдайтесь Ему, потому что Он всесильный. И противостаньте дьяволу. Противостаньте, значит, он Et напал, opposez-vous à ты Satan. даешь отпор. Et il s'oppose, toi aussi tu t'opposes à lui. Он говорил, то, что мы с вами проходим, это печать, друзья. Ну, Tout ce que nous voyons, давайте c'est les первую sceaux. печать. Кто выходит первый? Кто бросает вызов? Et qui appelle, Кто наглеет? Чей Qui закон regarde? первый? Мы видим. Nous voyons. Иди, Иоанн, кто там выходит? et Jean va voir. Всадник на белом коне, который не Христос. Et c'était, Он первый. le Его зовут diable, первый. Он должен опередить et всех. il était Я первый, devant. я первый, я первый. Je suis le premier, Я le покорю premier. всех. Et je suis devant tous. И брат Бранхам говорит, Et le и frère Branham a dit, выходит этот голос, и выходит et cette помазание voix для того, sort для того, et чтобы l'onction сразить, он говорит, afin de détruire, чтобы вступить в комбат, вступить afin в de битву, s'opposer выходит dans le combat. помазание какое? Льва выходит, Et правда? l'onction de, Не avec просто l'onction лев du lion. смотрит и там, Pas seulement que le lion regarde, ну ничего, я подожду сейчас молнию. oh, j'attends peut-être quelque chose, Бог сам как-нибудь. ou Dieu lui-même. Помазание льва L'onction du lion помазано этих людей, если мы et a возьмем, oint ces personnes. Et quand nous voyons правда, это был Иеремия, la это был, période, Мартин, все эти три периода находились под помазанием льва. et Они противостояли, они ils, противостояли тем ils se sont лжеучениям. opposés Они les fausses противостояли doctrines этим обольщениям, правда? et ils se sont opposés Павел à la сказал, séduction. волки придут. Во времена Иринея волки пришли. Et au temps d'Irénée, Расплодили всякие философии, et ils ont apporté учения, доктрины, всякие еще все, что такое человек не смог взяв Евангелие, выдумать своим. et prendre l'évangile et penser avec sa tête. Ириней писал, вы знаете, что он делал? Он писал Иrénée, вот такие il a вот écrit, трактаты, он писал огромные просто. il a écrit beaucoup de choses, une grande lettre Опровергая все вот эти ложные учения. contre toutes les mauvaises doctrines, Потому что он был в помазании льва, который parce дал qu'il Богу était sous l'onction du обман. lion. Правда? Аллилуйя. Аллилуйя. Мартин, сколько мы его не видели, Martin. постоянно, знаете, пришел дьявол с короной. Et le diable est venu Аман, ой, то есть, avec la couronne et dit, regarde, je suis Christ, adore-moi. с короной ты Христос. Avec la couronne, tu es Он Christ. его быстро разоблачал. Почему? Et Потому что это было rapidement, il s'est opposé à lui верой, понимаете? parce que c'était contre la foi. Люди не соглашались на что-то такое. Et ils n'étaient pas d'accord avec de telles choses. Ils étaient comme Mardoché. Твердо.
ils sont restés fermes. Боже мой. И вот в 17 стихе, здесь это Исфирь 9:17. Это Esther- было, то есть, когда они уничтожили врагов. Это было в 13-й день. Et ces choses arrivèrent le 13e jour du mois Адара. А в d'Adar. 14-й день сего же месяца L- они успокоились Les Juifs se и reposaient le сделали его днем 14e торжества и веселья. et ils le furent jour de И festin вы не et бойтесь de joie. 13, понимаете? Это так. Есть еще довольно суеверные такие христиане, которые там, знаете, пятница 13, о, боже мой, черный Oh mon Dieu. Ой, знаете. Друзья, в 13-й день они уничтожили, Le 13e jour, ils les ont détruits. а на 14-й день обрадовались и сделали. Et le 14e jour, ils ont fait un festin. Ой, Alléluia. друзья, мы рады этому, правда? Слава Nous sommes contents pour cela. О, Боже мой. Gloire à notre Dieu. Oh mon Dieu. Поэтому первое, что Бог делает, когда Он вселяет в нас веру, Et Он убирает страх. Потому что quand Dieu nous envoie la foi, il enlève la peur. препятствие для веры. Parce que la peur Большой бич. s'oppose à la foi. Помните? Это тот хлыст такой, который чих, кто-то там, знаете, ударил, и ты уже испугался. Еще не по тебе ударил, рядом просто ударил. И ты уже пугаешься, о, Боже мой. Et tu as peur, tu dis, oh Я mon опять Dieu. буду рабом. И Бог всеми способами убирает от нас страх. Dieu, d'une certaine manière, enlève la peur en nous. Не страшись. Il dit, n'ayez pas peur. Я вижу, что ты переживаешь, что ты лежишь на гумне и думаешь, что этот мужчина мне тут наобещал и так далее. Нет, Et ainsi de suite. ты не страшись, ты не Toi, переживай. n'aie pas peur. А N'aie pas остальное peur. я буду делать. Et le reste, je vais faire. Аллилуйя. Alléluia. Я буду вступаться. Je vais faire. Даже когда мы говорим про этот прообраз, вы скажете, так, а там надо было меч брать. Это Et il что fallait было? prendre l'épée pour Конечно, combattre. Бог будет делать эти вещи. Но Oui, через Dieu doit le faire, человека будет. mais au travers d'un Через homme. вас будет делать. Au travers de vous, il va le faire. Других рук, Il n'a которые plus взяли d'autres бы mains меч. pour Нет prendre других рук, l'épée. которые пошли бы туда и воевали. Il n'a plus d'autres pieds pour aller Кроме ваших. au combat. Аллилуйя. Il n'a plus d'autres yeux, Слава si ce n'est que pour vous. Поэтому в нашем Gloire à notre Dieu. случае, случае, это не кто-то там, знаете, мы сидим, Et pas que nous sommes assis en chantant, все, Бог за меня сделал. oh, Dieu fera tout pour moi. Это крайность, это радикальность. Et ça, c'est être radical. Ла-ла-лайла, это, знаете, это не для нас. Ce n'est pas pour nous. Это лень. Вот. Et ça, c'est la paresse. А когда мы говорим о том, что Христос будет поборать за нас, Et очень quand часто nous disons que Dieu наши combattra pour nous, вот эти вещи. et en d'autres termes, c'est qu'il va nous utiliser. Et c'est lui qui va le faire. Аллилуйя, слава Alléluia. Gloire à notre Богу, Dieu. Боже мой. Поэтому Oh mon Dieu. C'est когда pourquoi. мы Et quand nous, убирается страх, знаете, сейчас quand Dieu enlève la peur, в этой в поездке летели туда на лагерь там в Виннице. quand nous étions au camp des jeunes, С соседями везет, знаете, по самолету. И мы сели с Иоанной et nous étions assis, посередине, и тут как эта девушка молодая села, сидим там в масках, и все это. et avec les masques, И эта девушка, знаете, у нее вот такие вот глаза, такие вот такие, прям такие, знаете, большие. et avec ses yeux, Знаете, вся такая, как бы, испуганная. et Кто-то elle avait кто-то peur. сзади все бежит, там, знаете, со своего места расстегивается, и там ей там что-то, не переживай, все, N'aie pas peur. так, пристегните ремни. Все, пошел там, знаете, сел. И как только там начиналось какое-то движение, и она чуть ли не, Et знаете, elle во весь commence à голос, crier. знаете, вот это такое. Я думаю, боже мой, это ж нам 1,5 часа слушать сейчас арии вот эти. То есть, ну, что-то Et il надо nous faut делать. encore Или мы оставим все вот так, как есть, 1 heure. или надо что-то делать. Oui, il faut faire quelque chose. Вот. Ну, я начал с ней говорить просто, а что, в чем дело? У меня панический страх, а что? J'ai peur. Если падали самолеты, нет. Вот это, сейчас же везде авиакатастрофы. Везде Oh, садят, partout, il y a везде там. du catastrophe et toutes ces choses. Чуть-чуть на другую тему начали говорить, что-то там. Et nous avons говорили, commencé à говорили. parler d'autres choses. И это самое. И летели, понимаете, потому что или ты позволишь, чтобы вот это все на тебя воздействовало, или ты возьмешь это под контроль, и ты поможешь этому человеку, чтобы он перестал этим Ou заниматься. tu- И мы начали говорить, Et nous avons commencé à parler познакомились, et à faire connaissance, на фотографии показывать своих там детей, там, à montrer ses enfants серфинговой доске, там одна плывет там по этим... comment les enfants s'amusent. Девочка, а что
что-то, почему она так, это самое, ну, такая маленькая, худенькая, а не боится? Я говорю, Pour- понимаешь, говорю, однажды я у нее спросил тоже у Меды, говорю, Меда, pourquoi почему ты так можешь на скейте кататься там с любой горы, с любой там, знаете, sur les montagnes sans avoir peur? переживания. И Меда, знаете, такой обычно человечек такой. Et Med souvent, Что-то такое сильно серьезного не услышишь обычно. Вот, но здесь она говорит, ты знаешь, папа, я поняла, что et, papa, tu sais, j'ai compris. самый большой враг человечества. Et la peur, c'est l'ennemi О, de la personne. вот так вот человечек ходит, и он, оказывается, это понимает. Он, оказывается, этим руководствуется, понимаете? И я начал И вот это comprend. даже рассказывать. Et j'ai commencé à parler aussi de cela. Моя дочь 10-летняя вот так рассуждает там и все. Et ma fille a 10 ans, et voilà comment elle agit. Будем садиться. И все это, знаете, то есть еще это не перестает. И мы начали говорить, что-то начал... Et nous avons continué à parler, à témoigner. И вот так вот прошло это время. Et tout ce temps est passé. Боюсь, это когда садится. Друзья, человек даже не заметил, что мы сели. Et la personne, И когда уже объявили, она говорит, что мы уже прилетели. Я говорю, да. et Она говорит, я так никогда в жизни не летал. je n'ai jamais voyagé comme ça. У человека не сосредоточен ум на страхе, Et si la personne a peur dans ses pensées, на смелости, на вере. Давайте скажем просто интеллектуально. Здесь не было какой-то там, знаете, я не говорю, что это была какая-то божественная там вера. et je ne parle pas peut-être d'une foi Интеллектуально. avec la foi intellectuelle, Но сам пример этого мы можем перенести и показать точно так же, друзья. И она, знаете, когда мы уже там с трапа спустились, и она так, я говорю, ну, не знаю, могу тебе номер дать, если будешь летать вообще. Ну, et je peux vous donner le numéro. что ли, там, это. Она говорит, Ici. а может, я уже и сама буду Ou помахать, moi-même. знаете, так, с таким. Вот. Поэтому мы рады, что Бог пришел, и Он не вселяет в нас страх. Et Он вселяет в нас веру. Dieu nous envoie la foi et non la peur. Он вселяет в нас веру. Брат, Dieu nous envoie la foi. проповеди настойчивости. Я прочитаю, уже буду скоро, наверное, заканчивать. 238 параграф, он рассказывает про сон одного брата. Тут какое-то время назад один человек... Il y a quelque temps, un homme me disait ceci. Однажды мне во сне явился Il dit маленький бесенок. qu'en songe, le démon est venu, Ребенок такой, знаете. un enfant, Ребенок. Еще не взрослый такой бес, а бесенок, ребенок. Примерно вот такой величины. Он сказал, этот Иди. бес шикнул. il dit, Кыш, там, и et cela fait boum. А я, ой. И говорит, каждый раз, когда я отпрыгивал назад, Et à chaque fois que je faisais marche en arrière, больше, а я меньше. et il devenait Говорит, plus как grand только et шикнет, так я сразу plus grand. отскакиваю назад. Et je faisais marche. Et à chaque fois que Он ожидает, Aman что мы с вами crie, будем отскакивать назад. il veut que nous puissions faire marche en arrière. Я сразу отскакиваю назад. И Et je раз faisais marche en arrière. кыш, наскакивал на него, говорит, что он Et à chaque fois qu'il faisait назад boum, дальше boum, и дальше. И говорит, он стал больше меня. et il devenait plus grand que moi. Вот стоит верующий брат. Вот тот, которому дана власть быть сыном. Вот тот, под ноги которого Христос поместил, находясь в теле Иисуса Христа. Dans le corps de Christ. И он оказался меньше, чем тот бес, который вырос. И он Et уже il теперь était ребенок, devenu взрослый. plus petit devant le diable qui était devant lui. И говорит, я понял, Et j'ai что я compris. должен с ним бороться. Et j'ai compris que je devrais le combattre. Так что я ничего не нашел, поэтому я просто поднял Библию. Alors je n'ai rien trouvé. J'ai donc Я тоже шикнул. simplement pris la Bible et И говорит, j'ai fait он boum. стал уменьшаться. Et j'ai aussi fait boum. Друзья, Il a commencé à devenir petit. Почему он не уменьшается? Потому что мы не можем проявить веру, поднять Библию и проявить веру и шикнуть обратно. Pourquoi le diable ne devient pas petit? Parce que nous ne pouvons pas prendre la Bible et le combattre. Он стал уменьшаться. Так Et il a commencé à... нужно делать, братья. Et voilà ce que nous devons faire. Не надо шикать. Nous ne devons pas Говорите, так devenir говорит petits, Господь. mais А что dites, такое? ainsi dit le Seigneur. Это Слово Божье, Et правда? А что ainsi такое dit Слово? le Seigneur, c'est la Есть parole. меч, вот оно где C'est- соединяется с вами, правда? C'est l'épée. Аллилуйя. Возьмите, так говорит Господь. Prenez l'ainsi dit le Seigneur Стойте на слове. Et Это истина. Мы верим, tenez-vous à la parole.
Nous croyons la parole. Amen. Проверим, как Мардохей будет стоять на слове. Et voyons comment Mardochée va vivre sur la parole. Аман шикнул ему, Ah, он ему обратно. А с коня не хочешь, чтобы я тебя шикнул? et crier. Помните? Мардохей вдруг сделался такой большой-большой на коне. Знаете, такой важный-важный. Mardochée. Какой-то маленький-маленький вдруг стал. Et Aman a crié, et Mardochée a crié, et Aman devenait de plus en plus Он petit. стал больше, он стал важнее. Et il est devenu, Но не покорился Mardochée est devenu plus grand внутри. et important. Аллилуйя, слава Аллилуйя. тебе, Господь. Давайте еще прочитаем Колоссянам 2:8. Такое знакомое местописание. Et Если можно из короля Якова, то Colossiens 2, dans cette tradition, потому что наша вера, мы не хотим, чтобы она была меньше. nous ne voulons pas que notre foi soit petite, nous voulons que notre foi soit grande. Пришел для того, чтобы украсть, Parce que le diable est venu pour убить, правда? Дело. détruire et vous faire périr et Потому что вера ravir la foi. Et la foi, c'est l'épée. держит меч. Et c'est ce qui tient la foi. C'est la main de la foi. Если он ослабит твою руку, Si ta main est faible по голове, et, и голова перестанет болеть. Помните, как Аман пришел? et comme Aman est revenu en tenant la Он tête, тоже хочет спокойно жить. le diable aussi veut vivre tranquillement. Поэтому кто-то C'est может pourquoi ограбить нас, кто-то может украсть эту веру. Каким Et образом? Вот так quelqu'un вот peut здесь, в Колоссянам. ravir cette foi. Чтобы Dit, кто prenez не garde que ограбил вас personne ne через fasse de vous философию sa foi, и пустой sa обман. proie par la philosophie По традиции людей. et une tromperie, Такой традиция людей. s'appuyant Люди sur la придумали tradition des hommes. Ce и que, сделали это себе в традицию. et ce que les hommes ont pensé et ont fait une И tradition. сделали так, что для всех теперь это традиция. Et ils ont fait que cela puisse être une tradition. Это традиция? La Это tradition, традиция. et c'est la tradition. Посмотрите, как наша Литва поменялась за последние вот эти годы. А? Никогда таких традиций у нас не было. А теперь появились. Et maintenant, nous avons de telles Придумал, traditions. кто-то их впрыснул, кто-то их внес. Et quelqu'un a Праздник людей, apporté правда? dans les pensées des hommes. Никогда там не праздновался какой-нибудь Хэллоуин у нас там, знаете, в школах или еще что-то. Ну, это как маленький такой пример, правда? А сейчас нет, все должны, там, знаете, с масками там и... Et всё tout le остальное. monde doit marcher avec Всё des принято. masques. А как это так пришел без этого? Да? А как это так ты пришел без первой коммунии? Да? Сталкивались родители с этим? Сталкивались, друзья. Ты ребенок без первой коммунии. Et ton enfant n'a pas Традиции людей, la tradition des gens, ограбляющие веру. s'oppose à la foi. По рудиментам мира, это значит по стихиям этого мира. То есть вот так вот, как этот мир создан, из этих вот материалов, Et de la même manière que le monde est fait de ces matières, из этого падшего состояния et мира, avec космос, слово, да, la condition миропорядок, déchue, по этому миропорядку, а не по Христу, друзья. et non Мы с par вами учимся Christ. у Христа, потому что у Христа есть ответы на все вопросы. En Christ, nous avons la solution à toutes les questions. Не могли так утверждать, что нам раскрыта полнота этого слова, потому что печати не были нам раскрыты. Мы изучали это, но потом Бог начал раскрывать нам эти Et печати. Dieu a commencé à nous révéler В полноту этого слова. Во Христа входишь. Кто en раскрылся Christ. во время раскрытия печати? Христос раскрылся, правда? Et Christ s'est révélé. Берегите, чтобы никто не ограбил вас. Et Paul dit, prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie Значит, par la любить philosophie. мудрость человеческую. Правда? C'est vrai. Любить мудрость, любить науку, любить вот это всю Et, часть. et aimer la pensée Человеческого humaine, развития, euh, знаете. l'évolution de l'homme. Это ограбляет у некоторых веру. Et cela ravit la foi à certaines Кто-то personnes. философию в других местах, там, по-моему, Тимофею, он говорит, не увлекайтесь философией. Правда? Потому что это познание этого мира. Это интеллект людей. C'est l'intellect des gens. C'est leur sagesse. Другая, Писание говорит. Наша вышняя мудрость, апостол. Nous avons une sagesse Верховная мудрость. d'en haut. Это Христос. Et c'est Christ. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому не
разрешайте, чтобы кто-то лез к вам в карман Et и тащил вашу валюту, ne, знаете, тащил вашу ne веру. permettez pas que quelqu'un mette les mains dans dans vos poches pour prendre vos monnaies. Или еще чем такое. Это все пустой обман, это Et все белый конь. ce n'est que la pensée, la Ну, не tromperie. попадайтесь вы на крючок белого коня, когда кто-то Ne- вам ne- вешает лапшу на уши. Quand quelqu'un Понимаете? vous comprenez, Через философию, через au вот это travers de la всё, philosophie на науке, на всем остальном, на разуме человека, et на sur la pensée humaine, на les логике и так arguments. далее. Знаете, мы как-то на лагере, по-моему, об этом говорили, и возник вопрос о Au camp des jeunes, знаете, et il y avait des questions sur ну вот как Бог мог допустить там comment Dieu pouvait permettre. Вы понимаете, что слово предопределение, вообще учение о предопределении, ты не можешь объяснить логически. Tu ne peux pas Ты не можешь expliquer этого объяснить. cela Потому что когда ты логически своим вот этим разумом начинаешь avec ta рассуждать pensée и et tu commences составлять à juger аргументы, et то mettre в конце концов des делаешь arguments вывод: Бог несправедлив. et tu vas arriver à une conclusion que Dieu n'est pas juste. Пробовали? Попробуйте когда-нибудь. И Сложите не- эту цепочку, у вас в конце получится один и тот же ответ после линии. Бог несправедлив. Et vous allez avoir une seule réponse que Dieu Это когда, как брат Андрей n'est pas сегодня juste. говорил, когда ты уже ответ знаешь. Et tu connais déjà Ты еще не знаешь, la как réponse. сложить эту формулу. Tu ne sais ответ pas ты уже comment. знаешь, что Бог справедлив. Et Бог tu sais que любящий. Dieu est juste, Не пошел Dieu aime. бы на жертву, Бог не пошел бы на Il, крест. il- il n'allait pas partir Если à la бы croix он хотел вдруг стать несправедливым. s'il ne voulait pas être Поэтому juste. очень счастливы, друзья, что Бог не разрешает нам быть ограбленными. Dieu ne permet pas que nous puissions être volés. Куда? Et quelqu'un met la main dans la poche et prendre votre foi. Я на этом стою. Et je me tiens Я sur cette поэтому foi. счастливый, Et je suis потому что dans la joie это вера. parce que j'ai cette foi. Аллилуйя. Alléluia. Я поэтому позитив. Et Я je поэтому suis, не впадаю в какое-то уныние. je, Потому что у je ne меня tombe есть pas вера. parce que j'ai la foi. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо тебе, Господь. Et gloire à toi, Seigneur. Аллилуйя. Поэтому, когда мы смотрим на эти вещи, мы знаем, друзья, нам Бог дал веру не просто так, чтобы мы просто назывались, знаете, там, Dieu ne nous a pas tout simplement donné la foi или последователи comme Уильяма ça. Бранхама, там, или еще как-то назывались. Друзья, эти имена, эти названия вообще не имеют никакое значения. Cela Имеет n'a pas une значение то, что signification. вам это послание, это слово возвратило веру. Et И c'est ваша que вера хочет votre foi найти puisse se répartir. Ваша вера хочет найти меч. Votre foi veut trouver l'épée. Donnez-moi l'épée. Собирались вместе, чтобы противостоять Et тем ils se sont врагам, rassemblés которые против этой веры. pour s'opposer à tous ces programmes-là. Они Alléluia. Противостояли страху, они Et противостояли ils se sont сомнению, opposés à la peur, смущению, à- замешательству au и doute, так далее. à Всё tout ce qui что empêchait переживает этот мир сейчас. et tout ce que le monde vit Неизвестность, en ce значит, moment. завтрашнего дня. Друзья, какая неизвестность, когда мы отсюда знаем, что будет после этого, что будет, Nous, будет во время миллениума, et какая ce, будет ce новая qui земля, sera мы знаем. Друзья, la, какая еще la nouvelle terre, le millénium, nous connaissons. неизвестности осталось, вы понимаете? А эти какие-то там мелочи, которые мы с вами здесь переживаем для того, Et чтобы tout ce que nous Бог vivons, нас, как в les petites Матфея, choses, больше мог поднять нас при позиции власти, afin que Dieu puisse nous emmener à, проходишь через определенные испытания, пробиваешься, ты обрел иммунитет. Правда? pour que tu puisses avoir des anticorps. Тебе уже так просто не возьмешь на этом трюке, правда? Каждый раз ты будешь это поражать. Et à chaque fois, tu vas détruire. Аллилуйя. Слава Alléluia. Господу. Gloire à notre Dieu. Поэтому, друзья, мы понимаем, что Бог говорит в своем слове, что без веры ему угодить невозможно. Et Dieu dit dans sa parole que sans la foi, on ne peut pas le satisfaire. Угождать нашему Господину. Как мы собираемся угождать нашему Христу? Comment nous pouvons satisfaire ou faire plaisir à notre roi? C'est par la foi. Меч вашей позиции, меч вашего того слова Божьего, которое Бог в C'est la parole. этой жизни. Аллилуйя. Alléluia. Слава нашему Господу. Gloire à notre Seigneur. Мы здесь не находимся для того, чтобы сдаться. Et nous ne sommes pas là pour perdre Просто, знаете, наблюдать за всем тем ou и, observer. сложив крылышки, смириться со всем и, ну и ладно, я смиренный христианин, Oh, je suis chrétien. делайте со мной что хотите. Это Et называется faites avec moi ce que vous voulez. смиренномудрие, знаете. Ça, c'est une mauvaise pensée. Это просто отсутствие
веры. C'est l'absence de la foi. Как сказать, интеллектуальное оправдание того, что ты... C'est juste une justification intellectuelle. У нас есть вера. Nous avons la У foi. нас есть вера. Бог дал нам веру. Бог автор. Dieu nous a donné la foi et il est l'auteur de la foi. Иначе не Il пойте, accomplit. пожалуйста, этот куплет. Не пойте, когда Даниил будет петь или Андрей будет петь. Et Имея веру, добродетель. j'ai la foi И вы пойте. Не имея веру. ou je n'ai pas la foi. Друзья, вы же поете это, вы исповедуете эту веру. Vous chantez cela, vous confessez cela. Vous avez cette foi. Аллилуйя. Alléluia. Где-то надо было найти меч этим иудеям. Où il devait trouver l'épée. Прям как, знаете, как нож, как вилка, как там, я не знаю, что-то такое. Где-то надо было раздобыть меч. Il devait За это trouver, время. il devait trouver l'épée. 13 числа надо было обзавестись мечом. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому мы рады, друзья. Et nous sommes contents. Бог дает нам время. Бог дает нам время найти этот меч, обнаружить, Dieu nous donne le temps de нащупать trouver меч, увидеть, что он cette прям épée. нам по руке. Et cela Правда? concorde bien avec notre main. Жемчужной рукояткой там, знаете. Одна большая жемчужина, помните? Et avec Это cette слово, perle. это печать. Аллилуйя. И когда мы нащупываем этот меч, Et quand nous tenons cette épée et nous cherchons où est-il. испытаю. Et maintenant, je vais essayer. Аллилуйя, друзья. Alléluia, mes frères. Спасибо тебе, Господь. Merci à toi, Seigneur. Пробиваемся верой, друзья. Combattons par la foi. Сегодня мы будем молиться с верой, правда? Aujourd'hui, nous allons prier avec foi. Amen. Давайте, у нас есть еще время, полчаса еще, мы можем подняться. Давайте мы поднимемся и помолимся. Nous avons encore 30 minutes. Слава Господу, Nous avons des requêtes ici. что они есть. Потому что для нас это возможность воспользоваться тем словом, которое Бог дал нам. Et cela est une possibilité pour nous d'utiliser cette parole que Dieu nous a donnée. В этой стене, как брат Брахам говорил, правда? Et comme le frère Branham le До dit. сих пор, говорит, пока там не образуется дырка. Сестра Люся пишет, прошу поддержать в молитве обострения ревматоидного артрита, норма 14. La sœur a écrit la requête de prier pour elle. Исцеление. Благодарю Церковь Живого Бога за молитвы. Et je remercie l'Église pour la prière. Люси, она сказала, я верю в исцеление. Et dit, je crois en la guérison. У меня он в руке. Et Я верю в это слово. je crois cette Я parole. верю в исцелителя Иисуса Христа. Je crois à Jésus-Christ qui И guérit. собрались они Et ils se sont rassemblés в жизнь. et ils ont commencé à protéger cette vie Она могла нести это слово дальше в своей жизни. afin qu'elle puisse continuer à porter cette parole dans sa vie. Поклоняться нашему Господу, правда? Аллилуйя. У нее единственный Alléluia. мотив. Аллилуйя. Сестра Эрика Турчинский пишет, прошу церковь помолиться за Руту. Турчинская, очень болит голова, плохое Et самочувствие. Благодарю. l'autre sœur écrit et Друзья, demande de слава prier Господу. Я не знаю, par un как mot de дети tête, собрались, pour un mot de tête. собрались в этих всех битвах, но я уверен, что там были родители, которые поднимали меч, они не давали в обиду своих детей. Et ils ne permettaient pas que leurs enfants. Мы поднимемся, мы будем верить. Nous allons croire et nous allons prier pour ces choses У нас есть братья, которые возвращаются. Давайте мы помолимся и et prions tous. Seigneur Jésus-Christ, nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Seigneur, Для меня это очень приятное чувство, Господь. pour moi, c'est un bon sentiment. Моя плоть, Et que mon esprit n'aime pas ou mon corps, но идти против течения, Боже мой, mais aller contre courant превозмогая, продвигаясь вперед. et aller de l'avant. Ветер дует, несмотря на то, Et что течение ne regardons наступает, pas несмотря на à то, что тяжело идти, où несмотря на c'est то, difficile что de continuer, ценностей становится меньше, несмотря на то, что обстоятельства où жизни les становятся difficultés ne легче. deviennent pas Я légers. так благодарен тебе, Господь, за те, что Je ты te всё remercie. посылаешь, значит, ты дал достаточно веры. Et tu envoies tout cela parce que tu as donné aussi la foi Ты qu'il уже faut. запас, ты никогда не даешь сначала рыбу, потом воду. Et Ты сначала даешь воду, потом рыбу. Боже Tu, мой. tu donnes d'abord l'eau avant le poisson. Аллилуйя. Значит, ты сначала дал нам веру. Et tu О, nous as Господь. premièrement donné la foi. А дальше ты посылаешь эти обстоятельства, Et tu envoies maintenant cette épreuve которые нас пытаются взять в рабство, et которые qui пытаются veut nous нас prendre которые пытаются нас en esclavage. тесма. Но, Господь Иисус, Mais мы Seigneur, это всё nous apportons cela к Твоим ногам et сегодня, à tes pieds aujourd'hui, Seigneur, dans ta présence. Quand ton Église va prier,
et souvenir nos frères, notre frère Pavel, et ils sont fatigués, mais ils continuent aussi par la foi, parce qu'il leur faut leur ministère là-bas. Et nous voulons aussi prier pour eux, Seigneur. Merci pour tout. Bénis tes Esther et dire avec foi. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Слове, но Ты в милости явил нас, Господь, и знакомишь нас. И сегодня прекрасное слово. Молю, чтобы оно укоренилось, она стала плотью, что мы были победители согласно того, что услышано. Дай, Господь, эти зерна смолоть, сделать хлеб, скушать, Господь. Дай не забыть это. Дай, Господь, чтобы наша земля, она была плодоносная для этого семя. Мы хотим верить, мы хотим победу, Господь, иметь. Молю, Господь, этих, кажется, такие простые слова, но приходят ситуации, и этот враг такой сильный, такой непобедимый выглядит, и опять поражение, и опять какие-то мечты, что когда-то будет победа, Господь. Но Твое слово звучит, что мы уже победители, что, возможно, сегодня, сейчас победит нашего врага, всего врага. Господь, Ты дал это слово услышать. Молю, чтобы это стало плотью, Господь, чтобы мы действительно увидели Твою силу в Твоем Слове. Я прошу Тебя, Господь, молю Тебя, Господь, за эти нужды, за сестру Люсу, за сестру Руту. Господь, пусть врагу болит эти суставы, пусть врагу это болит, эта голова, как когда-то Аману. Господь, чтобы эти овцы Отца, потому мы идем сражаться с этим львом, чтобы взять то, что наше. Господь, я прошу, я молю Тебя, Господь, согласно Твоего Слова, чтобы эти болезни, эти немощи были побеждены, Господь. Аминь. Мы высказываем Слово, Господь, мы изрекаем Твою победу, Господь, согласно Твоему Слову, согласно Твоей воле. Прошу Тебя, Господь, почти нашу веру, наше слово, наше намерение, Господь, и ответь. Я прошу Тебя, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Отец мой родной, Господь дорогой, я тоже благодарю Тебя. Я верю, Господь мой дорогой, что все будет хорошо, потому что Ты мне всегда показывал и не раз. Враг обрушивается, он обрушился на моих детей, но он сломал зубы. С этим кабелем мы молились недавно, и все хорошо. Все можно проводить. Все кабели сказали, проводите, что хотите. Господь мой дорогой, я также верю, что и мои вот эти все болячки, Он и тут поддержит провал, Господь мой дорогой. Потому что я верю, и я не поддаюсь ему, Господь мой дорогой. И благодарю Тебя, Отец мой родной. Спасибо. За все Тебе благодарю. Господа моего Иисуса Христа. Аминь. Благодарю Тебя, Господь, за ту чудную веру, Господь, которую Ты вернул, Господь мой, благодаря нашему посланнику Иисусу. Спасибо Тебе, что это стало более осознанным, Господь, что мы живем в такой период, когда мы можем это понимать, Господь, когда мы можем взять этот меч, Господь, когда это время из веры стало, Господь, реальным сейчас для нас, Господь, и мы можем понимать эту позицию, мы знаем, как
šiandien už nuostabų vakarą, nuostabiausia viešpatie, kad tu mums davei tą kalaviją į ranką. Аллилуйя. Ir dar kartą primenu, kad mes galim kovoti, kad taip mes turim kovoti. Dėkoju tau viešpatie už tas pergalės, visas, kurias tu nuveikti per mus. Aš dėkoju. Noriu pagarsinti, nes susidėjau viešpatę, negaliu nutylėti, kad aš gavau išgydymą iš tavęs, kad aš jau, tu žinai, kad aš jau seniai kentėjau dėl sprando, tos traumos viešpatė, bet tu matėjai viešpatė ir tu išgydėjai. Savaitę, kai aš nieko nebejaučiu, šlovė tau viešpatė, šlovė tau. Aš tikiu visą širdim, kad jūs išgydyta jūsą ir rūtelę. Viešpatė, tu žinai mūsų reikmes ir tai kelia dar didesnį tikėjimą, kai žinai, kad tu viską gali, visą galėsi. Aš dėkoju šitą laiką, už tas porą savaičių, kai už tos visus pamokslus, Dieve, palaimink brolį Vitalijų ir visą jo šeimą, viešpatė, palaimink gausiai. Nes tu, viešpatė, veikėjai labai stipriai, tu viską mums pasakėjai. Šitą, ten, kur mums taip trūko, gal tu priminėjai, Dievo. Dėkoju tau, tau šlovė ir garbė, viešpatės Jėzus Kristus vardu. Господь, я благодарю Тебя, что Ты есть вездесущий, всеведущий, всемогущий. Боже мой, Ты сегодня провозгласил, Господь мой, свой закон, Господь мой, Боже мой, для Твоего народа, Господь мой, Боже мой, я верю, что он прозвучал, Господь мой, для самых краев, самые отдаленные, Господи, может быть, в какой-то избе, Господи, может быть, в какой-то квартире, Господь мой, Боже мой. Я знаю тех, кто, Господи, сейчас пал духом или физически ослаб, Господь мой, я знаю, что они услышали этот призыв, Боже мой, вооружиться, Господь мой, тем словом, которым Ты, Господь мой, дал каждому, Господь мой. Оно звучит, это слово, этот меч, Господь мой, он по силам, Господь мой, победить любого врага, с какой бы стороны он ни подходил, какой бы хитростью он ни обладал, Боже мой, Ты великий победитель, Господь мой, я превозглашаю Твою победу от края до края, где бы ни было Твое дитя, Господь мой, как бы оно взывало или стонало, Господь мой, Боже мой, я знаю, что Твоя победа совершена, Господь мой. Благодарю Тебя, Господь мой, благодарю, что Ты звучишь, что Ты двигаешься, что Ты возбуждаешь, Господь мой, и поднимаешь свой народ на эту битву, Господь мой. Боже мой, я благодарю Тебя, Господь мой, я славлю Тебя, я люблю Тебя, Боже мой. Ты чудный, Ты дивный, Ты всемогущий, великий Бог, открывшийся в сегодняшнем дне, Господь мой, для победы, для славы, для этого дня. Господь мой, я люблю Тебя, благодарю Тебя, чудного моего Господа Иисуса Христа. Аминь. Господь, я благодарен Тебе тоже за то, что в этот вечер для меня, Господь, прозвучал голос от Тебя, Господь, Боже мой, через Виталика, когда просто поздравил, говорит, если Ты хочешь победить, сразить врага, возьми меч, Господь. Я осознаю, что в моей жизни, Господь, может быть, слишком много иногда бывает. Господь, помоги, Господь, прости. Господь, помоги, прости, Боже мой. Это все так, Господь, но помоги дальше продвигаться, Господь. Я благодарен, что Ты родил, Господь, меня, Ты родил всех нас в эту Твою армию, армию царя, Господь, Боже мой. И Ты нам дал это оружие, Господь, Боже мой. Ты нам дал эту крепкую веру, Господь, Боже мой. И, Господь, с этой верой, Господь, мы становимся на Твое же Слово, Господь, Боже мой. И мы знаем, что это предопределено победить, Господь, Боже мой. И когда я слышу эти молитвы от сестры Люси, от сестры Эрики за свою дочку, Господь, благодарность от сестры Брони, я понимаю, что в этих рядах, Господь, есть люди, в чьих руках этот меч, Господь, Боже мой. Они умеют им уже сражаться, они умеют им управлять, Господь. И я хочу только сказать, что они не одни. Мы также, Господь, в этой армии, мы также в этой шеренге для поддержки, Господь, Боже мой.
Мы все вместе стоим, Господь Боже мой, за это исцеление, Господь Боже мой, за то, чтобы Твой Дух, Господь, Он вообще двигался, Господь, делал все в свое время и так, как Он хочет, Господь Боже мой, так, как Ты хочешь проявляться в Твоем теле, Боже мой. Я благодарен Тебе, Господь Боже мой. Слава Тебе, Господь. Пусть Твое имя будет прославлено во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Чудное слово, которое звучит, оно приносит веру, оно приносит, Господь мой, дает просто силу. Я так благодарна Тебе за это, что я могу стоять на «так говорит Господь», на том, что записано в Твоем Слове, что я могу поднять этот меч вместе с моими братьями и сестрами и помочь им поражать их врагов. Господь мой, я прошу Тебя за сестру Люсю, Господь мой, да будет этот враг полностью поражен. Господь мой, это то, что он говорит, он хочет показать, какой он большой, но Господь мой, этим мечом мы сильны сразить его. Господь мой, и я стою за нее, потому что у нас есть обетование. Ранами Господа Иисуса Христа мы исцелены. Господь мой, Ты искупил нас, Ты оправдал нас. В искуплении содержится исцеление. Это принадлежит нам, Господь мой. Я благодарю Тебя за это, потому что я знаю, что это не что-то такое, какие-то слова, не врача слова, не что, но это Твое Слово. Это так говорит Господь. Господь мой, и я могу стоять вместе с Эрикой за ее руку, Господь мой, да будет она полностью исцелена. Я могу стоять с моими братьями и сестрами, Ты знаешь нужды каждого. Господь мой, может быть, даже невысказанные. Господь мой, я стою за нашу бабушку Галю, Господь мой, потому что ранами Господа Иисуса Христа она исцелилась. Господь мой, и я благодарю Тебя за это слово, за этот меч, потому что он сильный, он обоюдоострый. Господь мой, благодарю Тебя. Аминь. Дорогой Господь, я также хочу поблагодарить Тебя за этот вечер, Иисус, за то, что Ты позволил приблизиться к Тебе, Иисус, мой Боже, не со страхом, мой Боже, но с дерзновением, Отец. Спасибо Тебе за эту милость, Господь, что Ты дал увидеть то, что Ты соделал меня принятым, возлюбленным, Господь Иисус. Мой Боже, спасибо Тебе за то, что Ты передаешь эти слова, Господь. Мой Боже, эти слова через от Мардахея, Иисус, эти наставления, Господь, чтобы сражаться в этой битве сейчас, Господь. Показал тот час, в который Ты позволил жить, Отец. Спасибо Тебе за Твою милость, за Твою заботу, за то, что Ты эту любовь, которую Ты вселил в сердца, Отец, ее невозможно потушить, Господь. Спасибо Тебе, Иисус, за то знамя, которое Ты поднял, Иисус. И Ты показываешь дальше, как Ты хранишь свой народ, Отец, как Ты хранил это малое стадо на протяжении периодов, Господь. Какая бы сила ни восставала, Иисус, но Твоя сила была всегда больше, Отец. Я благодарен за эту силу, которую Ты дал церкви сейчас, Господь, в этот день, Иисус. Спасибо Тебе, Иисус, за эту привилегию сражаться, Господь, в этих рядах, Господь, которые уже победили кровью Агнца и свидетельством своих уст, Господь, Иисус, исповеданием, Господь, а Ты являешься тем первосвященником, Отец. Спасибо Тебе, Иисус, за Твою заботу, за Твою победу, за то, что Ты слил тот шалом, Господь Иисус, что Ты настолько близок, Отец, и внимателен к каждой нужде, Иисус. Я благодарю Тебя, мой Боже, что могу посмотреть на пройденный путь и увидеть тех врагов, которые уже пали, Господь Иисус. Мой Боже, и с дерзновением дальше идти вперед, Господь. Мой Боже, зная, что у Тебя все под контролем, Отец, что у Тебя все спланировано, Господь. Каждое это действие, Господь, на этой шахматной доске, Иисус, мой Боже, Ты уже предусмотрел и дал увидеть нам, как сегодня услышали, мой Боже, в конце эту победу, Иисус. Спасибо Тебе, Отец. Я благодарю Тебя и славлю, благодарю за Твою заботу. Отец, спасибо Тебе за то, что Ты приносишь это исцеление, Господь. Согреваешь там присутствие, Иисус. Спасибо Тебе. Я благодарю и прошу, благослови дальше в этом всем вечере, в этой хвале. Пусть тебе будет приятно двигаться во имя Иисуса Христа. Аминь. Господь, я также хочу сказать Тебе спасибо за то, что Ты был так близок, Господь, и говорил, Господь Боже мой, в этой тишине, Господь Боже мой, в покое. Я всегда чувствую себя как на пире с Тобой, Господь Боже мой, когда просто можно
сесть рядом, Господь, лицом к лицу, Господь, и эти Твои слова непонятны для меня, Господь Боже мой. Спасибо за то, что Ты оживляешь эту веру, Господь, укрепляешь, Господь, руку, которая держит этот меч, Иисус. И я хочу идти дальше, Господь, как и брат молился, Господь, отвоевывая, Господь, это обетование, Господь, сражаясь, Господь, не ожидая, что кто-то это сделает за меня, Господь Боже мой. Ты показал, Господь, что Ты стоишь за меня, Господь, этого вполне достаточно, Господь. Я благодарен, что Ты тот царь, который, Господь, не знаешь поражения, Господь Боже мой. Может быть, враг думал, что он где-то Тебя словил, Господь. Враг думал, что Ты прибил себя ко Христу, Господь, но это стало самой большой победой, Господь, самым большим поражением, Господь, и во всех замыслах, и во всех, Господь, болезней, которые Он пытается, Господь, нам прислать в этой посылке, Боже мой. И я так благодарен, что, Господь, Ты всегда, Господь, за Тобой следует победа, Боже мой, за Тобой следует последнее слово, Иисус, Боже мой. Поэтому я просто могу быть спокойным, Господь Боже мой. Если враг придет, Господь, и будет пугать, Господь, дай просто противостоять этим словом, которым я сейчас услышал. О, Господь, противостоять тем, что Ты учишь, Господь, что Ты открываешь, Господь. Я верю, что Ты доведешь до этой великой победы, Господь, к этой, когда мы шагнем в эту цивилизацию веры, Господь, Боже мой, которую Ты уже нам даешь просто сделать эти шаги по ней, Господь Боже. Благодарю Тебя, веди нашу церковь. Пусть это откровение еще дальше прогрессирует, Господь Боже. Пусть Твой Дух Святой нас наполняет. Пусть эти Твои дела, Господь, которые совершались, они совершаются еще в большей мере, то, что Ты обещал для своей церкви, для своей невесты, Господь. Я верю в это. Благодарю, люблю Тебя во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Боже мой Отец, спасибо Тебе, Иисус. Merci à toi, Seigneur. Господи, Отец, за веяние Твоего Духа, Господи. Nous te remercions pour ton esprit. Точно так же, Господь, здесь те, которые не присутствовали там, Боже мой, были на подключении и могли, Et pour ceux qui sont Отец, они en ligne, также, Господь, Отец, могли, Боже мой, Иисус, ils ont aussi participé. журчит эта река Et comme cette rivière de l'eau de vie. из трансляции, и не из экрана, а из их сердца, Боже мой, Иисус. Mais ce n'est pas au travers de l'écran, mais du cœur. Эти слова, может быть, открыли этот источник, может быть, пробили канал, Господь, Отец. Но я так благодарен Тебе, Боже мой Иисус, Je что te там remercie, есть Seigneur, этот поток, Господь. et Там есть qu'il y a эта cette вера, source, cette foi, там залежи этой веры, Господь. et il y a déjà cette foi, Там резервуар. le réservoir. Отец, там просто золотая жила, Господь, Отец. Спасибо Тебе, Боже. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь, за ту Nous te веру, remercions pour cette foi que tu as donnée à chacun de nous. те мечи, которые были Et взяты, Боже мой, cette épée que chacun a pris. видим, Господь, Отец, как в невидимом мире, Боже мой Иисус, враг потерпел поражение, Господь. Et le diable a voulu В видимом détruire. мире, Боже мой Иисус, может быть, нам придется подождать этого, Господь, Отец. Il А se может быть, peut это que nous devons encore Господь, attendre. Отец, как Ты пожелаешь, Иисус, и мгновенно, Иисус мой, но это мы оставляем за Тобой, Боже мой Mais Иисус. nous Знаем, remettons cela Господь, entre tes mains. враг поражен, он долго не будет жить. Nous Боже croyons que le diable est détruit et ne va plus vivre pour longtemps. Il va mourir, il va périr. То ли это в младенческой форме, то ли это в Et женской, que ça soit sous quelle forme un enfant симптомов и всего ou des остального. symptômes То ли это мужская такая форма, это ou бес, la Боже мой, forme уже d'un homme полностью встал и пытается зашикать верующих Твоих, Боже мой Отец. ou pour détruire ta foi, la foi de tes enfants. Дал нам, Боже мой Иисус, Mais nous te remercions que tu nous as donné la foi пошел отсюда. et que nous devons chasser le diable et qu'ici c'est ma terre et c'est ma promesse. Ты посягнул на мою жизнь, Et на жизнь Христа, который tu, там внутри. tu es venu toucher à la vie de Christ qui est Выйти ton. на защиту этой жизни. Et je suis sorti pour protéger cette vie. Иисус. Seigneur, Это указ царя. Спасибо Тебе, Боже мой Отец. c'est ce que le roi a dit. Merci. Боже мой Иисус, что Ты наш царь, Боже мой. Merci que tu es notre roi. Вознесенный, Ты царь Теофании. Tu es le roi de la théophanie. Аллилуйя, Ты царь царей, Et tu es le roi des rois. Господь господствующий, Господь, Отец мой. Oh Seigneur Я mon Dieu, благодарю Тебя, Господь, за это. je te Спасибо, remercie Боже мой. pour cela. Благодарю Тебя, Боже мой, за то, что Ты позволил мне быть на этом служении. Мне стало самому нечто ясно, почему я переживал. Je te remercie que tu m'as permis d'être moi-même à cette réunion Благодарен Тебе за это, Боже. et que ces choses sont devenues claires pour moi. Все имеет смысл в нашей жизни, Господь. Et chaque chose a une signification pour moi. Благодарю Тебя, Господь, за сестру Люсю, Боже мой. Et je te remercie pour la sœur Luz Верой, Господь, Отец, которая, Боже мой Иисус, и просто там, Господь, где-то закрылась, Боже мой Отец, и стонала, Боже мой Отец, от этих ужасных болей, Господь, Отец. et que ce mal, Ужасные боли, Господь, Отец, Иисус, но Seigneur, она пришла сюда, Боже
Mais elle est venue ici. она пришла сюда. Alors qu'elle est venue ici, Прямо в сердце врагу, Боже мой Иисус. et c'est une frappe sur le cœur de l'ennemi, Ее веру, Боже мой Иисус, что она непоколебима, Господь. et que sa foi ne puisse pas être ébranlée. Отец, каких-то у дьявола объяснений для сестры Люси, почему у нее, это так должно быть, это Oui, que le diable va dire qu'il devait y avoir ceci. всего сего. Господь, Отец, я благодарю Тебя, что она разрушает, Боже мой Отец, всяких бесят, Боже мой Отец, берет верой, Господь. Et Отец, elle разрушает, prend la foi. Боже мой Иисус, всякое сомнение, всякая Et плохую мысль, tous les doutes, всякие l'incrédulité, всякий диагноз, который не et соответствует Слову, tout Боже ce мой Отец. que les diagnostics qui ne sont pas en rapport avec la parole, Иисус, она из первых схватила меч. Дайте мне первый, дайте мне et первый. приз. donnez-moi Спасибо l'épée. тебе, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, за ее исцеление, Боже. Et je te remercie pour sa guérison. Слышали веру, Господь, Et tu as écouté la foi. Отец. А на этом точка, Господь, Отец, Боже мой Иисус, потому что мы верим в Твой завершенный труд. Et nous croyons à Благодарим Тебя за ton сегодня, œuvre она accomplie. следующая переняла меч. Дайте мне тоже ударить. О, Боже мой Иисус, враг Ô Seigneur, посягнул на жизнь в моей семье. et Враг посягнул на жизнь le моей diable a дочери. touché à ma vie. Стою на защиту Je своей me жизни. tiens, Это моя жизнь, это часть c'est моей жизни. c'est Хозяин ma, там в руки. c'est une partie О, de ma Боже vie. мой, Иисус мой, она собралась, она не оставила нас, Боже мой Отец. Она собралась здесь, Боже мой Et Отец. elle est venue ici. Соберитесь и встаньте на защиту жизни. Et tu as dit, rassemblez-vous et défendez la vie. Иисус, и теперь они могут сказать, мы исполнили как рабы Твои. Nous avons accompli comme tes serviteurs ce que tu as voulu. Благодарим Тебя, Господь, Отец, за эту веру. Спасибо Тебе. Merci pour cette Аллилуйя Тебе, Господь. foi. Благодарим Тебя за сестру Брони, Боже. Nous te remercions pour la sœur Bron. Господь, Отец мой. Ô Seigneur, Слава Тебе за ее веру, Боже Иисус. gloire à toi pour sa foi. Такую не вянущую, Господь, Отец. Et Всегда cette бодрую, foi, Господь, Отец. Аллилуйя. alléluia. Спасибо тебе за сестру Галину Воронцову, Боже мой, мы молились. И еще раз сестра Алла нам напомнила. Merci pour la sœur Galine. Еще раз мы хотим нанести удар, Боже мой, Отец, веры. Поэтому, Nous voulons encore apporter encore un autre coup. хитро подкрался через возраст, через вот эту всю, Боже мой, слабость этого, Et, этого пожилого тела, Господь, Отец, может, где-то et le diable qui veut Боже мой, Отец, profiter de напал ce на маленького, corps Боже, fatigué, хитрый, Боже мой, Иисус мой. Но мы знаем, Боже мой, Отец, что в нашей сестре Гале есть достаточно веры, nous savons que notre sœur a la foi qu'il faut чтобы прогнать эту тьму, Боже мой, Иисус. afin de chasser ces Спасибо ténèbres. тебе за это, Боже мой, Иисус мой. Аллилуйя тебе. Аллилуйя. Благодарим тебя за сестру Ульяну, она написала туда в чат за то, что М, мы молились, ее глаза Nous te открылись, remercions pour и la... она получила Prions исцеление, pour la sœur Отец. Я благодарю тебя, Боже мой, Отец мой. et nous avons prié pour О, ses yeux. благодарю тебя, Господь, Elle Отец. était guérie. Спасибо тебе, Боже мой, за ту веру, которую ты ей дал. Она там одна сражается, Господь. Merci pour la foi que tu lui as Она donnée Боже мой, Отец, наша молитва, Господь, Отец, но я верю, что ее вера, Боже мой, Отец, et sa foi сделала это, Господь. a fait cela. Спасибо тебе, Боже мой. Merci. Благодарим тебя за наших братьев, брата Павла, брата Юру, Господь. Nous te remercions pour notre frère Pavel, notre frère Yur. Просто наслаждаться жизнью, Господь, Отец. Но они слышат зов, Боже мой. Et ils ont écouté Они la voix. отзываются. О, спасибо тебе, Господь. Au Seigneur, mon Dieu, Я благодарю тебя, Господь. je te remercie. Иисус, помоги им, пожалуйста, Господь. собрать Aide-les, последние Seigneur, силы, Отец, и еще нанести там в полоном удар. И еще нанести, где бы они et ни qu'ils были, apportent где бы они encore ни были, Боже des мой, coups Иисус. là-bas à Маленькие l'ennemi встречи, маленькие беседы, Боже мой, Иисус мой. dans les communions, Боже мой, Отец, от этого маленького удара et que скончается враг, Боже мой, Отец. et que l'ennemi puisse tomber. О, Господь, Ô Seigneur, направь их меч прямо в сердце врагу, Боже мой, et Отец, чтобы envoyez рана l'épée зверя не исцелела. dans le cœur de l'ennemi О, Иисус, чтобы О, он Seigneur, погиб бы на месте, Боже мой, et Отец. qu'il puisse mourir sur Чтобы был place. причислен, Боже мой, к тем врагам, от которых мы уже спокойны, Господь, Отец. Слава Тебе, Иисус. Merci, Я благодарю Тебя, Господь. je te remercie. Боже, благодарю Тебя также, Господь, Отец, за мою семью, Боже мой, Отец. Merci pour ma famille. Они также, Господь, в немощи, Господь, Отец. И Ils ont aussi besoin de toi. благодарю Тебя, Господь, Je Отец, te remercie. Иисус мой. Я не понимал, почему это именно сегодня, почему такой удар, Je, почему... je ne comprends pas pourquoi il faut, Боже мой, Отец мой, но я благодарю Тебя. mais je te remercie. Хотел сегодня, чтобы мы говорили о вере. Mais tu as permis que nous puissions parler de la foi. Mais cette foi que nous combattons chaque jour, merci. Notre sœur Tania, nos précieuses sœurs, nous te prions que tu les bénisses
le dimanche, elle a reçu quelque chose de toi. J'ai compris. Et que cela lui soit encore révélé de plus en plus. Oh, mon Seigneur, bénis la sœur Natacha. Et elle combat étape après étape. Avec sa foi, avec cette épée qu'elle a, et elle ouvre la voie afin que ta vie puisse se manifester. Merci pour ces sœurs. Bénis-les. Bénis notre frère Van et ton trophée, et que les jeunes qui sont partout dans le monde, qui fonctionnent dans le corps, pour les enfants, et il fait des choses pour toi. Je te demande et que tu puisses le oindre encore de plus en plus. Et qu'il puisse s'arranger avec toutes ces choses. Merci pour tout. Béni. Nous te remercions que nous avons ce frère. Nous te remercions pour la sœur Esther. Et elle a pris le nom de son mari. Et tu te tiens pour elle, Seigneur. Tu te tiens partout dans les finances pour notre sœur. Alléluia. Bénis son ministère alors qu'elle chante. Et nous te remercions. C'est un don pour l'Église. Bénis-la. Nous aimons notre sœur et nous croyons que tu l'aimes aussi. Gloire à toi, Seigneur. Et nous te remercions de tout cœur. Merci. De tout cœur, nous te disons merci. Et nous voulons juste dire de quoi nous chantons. Nous croyons. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Vous avez observé comment la colonne du Saint-Esprit se promenait dans l'église? Аллилуйя. Аллилуйя. Слава тебе, Господь. Сестра Лена, прославь Господа. Он любит это слышать. Аллилуйя. Et Dieu aime cela. Поздно вечером в 11, и родители меня не отвезли в больницу, чтобы наложить гипс, а просто положили меня отдельно спать, чтобы никто меня ночью не толкал, потому что у нас 4 детей было дома. Ну и вот когда я там одна лежала в комнате, и видно,
видно, температура поднялась, и вдруг передо мной перестал в глазах какой-то дядька. Я испугалась, одеяло натянула на себя, ну, а под одеялом жарко, дышать нечем. Я как приоткрыла, он опять стоит, я опять испугалась. Ну, думаю, со стенки я посмотрю, как я одеяло открыла со стенки, а он вот так вот нагнулся и со стенки. Я с этого страха, ну, опять одеяло на себя, дышать-то нечем. Лежу, думаю, ну, в конце концов, ну, что это такое? Я у себя дома, я буду бояться какого-то дядьки, а я еще ребенком, у меня не было этого меча, я не знала, как молиться, но я по-детски. Я сдвинула одеяло и говорю, вот тебе, не боюсь я тебя. И исчез. Исчез этот дядька. Дары и призвания, они же без покаяния. Если человек может видеть, мы знаем, сестра Люся бывает видит сны. Les dons sont sans appel et sans repentance. Поэтому мы рады, что у нас есть тоже. Там у брата Бранхама был брат со сном, который «бу» сказал. Et le frère Ту историю рассказывает, нашу здесь. Branham aussi. Аллилуйя. Alléluia. Удаляется. Друзья, мы так счастливы, что Бог просто двигается. Nous sommes contents que Dieu Когда вы est высказали en mouvement. молитву, вы заметили, какие разные молитвы? Кто-то молился тихо, кто-то молился громко, Et кто-то молился возбужденно, кто-то il еле-еле y a слышно des, и так далее. Кто-то вообще просто про себя молился. et d'autres ont Друзья, prié вы pour думаете, eux-mêmes. что есть какая-то большая разница для Бога? Что там кто-то громче молился, например, я громче молился, я более помазанно молился? Да нет, это просто я более эмоциональный, вот и все. Et c'est juste que j'ai voulu émotionnellement prier. Когда вы высказываете, брат Бранхам говорит, Иисус не кричал на бесов даже. Et Frère Branham a dit que Jésus ne criait pas Уйди от меня. sur les ennemis, mais il И disait, это parlait именно он мог doux сказать и simplement. громко, и так далее. Il pouvait Но aussi даже если он dire тихо говорил эти вещи. Друзья, то, что вы сказали тихо, друзья, те, которые на трансляции, то, что ce que vous avez dit dans votre cœur, ceux qui ont suivi en direct. Бог слышит это. Dieu А если écoute Бог cela. это слышит и принимает, Si Dieu дьяволу écoute сразу же cela, приходит письмо. Понимаете? la Дьяволу lettre сразу же est приходит envoyée посылка с à вашим Satan. портритом. Дьявол сразу же приходит обратно. Бум! Et Пришла. le diable Тих, не получилось. part tomber Как déjà. так? Аллилуйя. Я змею Аллилуйя. выслал, он мне ее обратно. Друзья, Je lui ai envoyé quelque chose et Dieu écoute vos prières. Alléluia. мы очень счастливы. Как бы вы ни молились, Боже мой. Я так это Quelle que soit la manière dont vous пережил. priez, Это чудесно, правда? c'est merveilleux. Друзья, я сегодня, сестра Люся, у меня похожая проблема. Я сегодня лежал вот так, пришел на работу, там холодно, знаете. Mais je suis arrivé à l'école, au travail, Я лежу просто на диване, скрутившись, одевший на себя все, что только возможно. et Вот так вот, чуть ли не в обнимку с батареей, потому что когда тебе тепло, тогда меньше Et болят quand- суставы и все это. И просто такой j'étais приступ juste ужасный. assis И думаете, что? et je pensais, Сестра Эрика пишет: брат, спасибо тебе за проповеди. Они et merci подняли pour la prédication. веру». У кого-то есть Cela a augmenté ma foi. Вот, сестра Эрика написала, не зря написала. Et ce n'était pas pour rien qu'elle a écrit. Молитве, друзья. Elle était en prière. Я говорю, сестра Аллилуйя. Эрика, ты бы видела, как я сейчас лежу, скорчившись. Et Ой, просто, sœur, потому что si я tu не pouvais могу voir даже comment сделать, je... мне больно. Она говорит, хорошо, я буду молиться за тебя. Друзья, Et je всё vais prier прошло, pour toi. прошло. Et Всё прошло. après 1 heure, tout est А passé. зачем это было? Потому Pourquoi что cela? мы сегодня молились об этом. Parce qu'aujourd'hui, nous avons prié pour cela. Служители через определенные вещи. Pourquoi Для того, чтобы Dieu он мог permet другим que точно так же поднять эту веру, Et- как у него поднялась эта вера, правда? fait passer les prédicateurs par ces situations, Сестра Лена, я просто c'est pour верю, que что quelqu'un d'autre aussi puisse prier. дьявол пригвожден. Аллилуйя. Аман пал. Aman est tombé. Слава нашему Господу. Gloire à notre О, Dieu. чудесный наш Господь. Merveilleux notre roi. Аллилуйя. Мы пробивались сюда, друзья. Nous avons Я vaincu. звонил брату Андрею, говорю, брат J'ai- Андрей, имей j'ai- последний, какой-нибудь запасной вариант. Может быть, я вообще не доеду до этого служения. Но он хотел этого, вы понимаете? Et Бог il voulait хотел cela. этого. Dieu voulait cela. Бог хотел, чтобы мы сегодня собрались. Et Dieu voulait qu'aujourd'hui nous puissions nous rassembler et nous parler de la foi afin de prendre cette foi, cette épée et aller combattre ce que nous appartient. Это наше наследие. C'est notre héritage. Слава тебе, Господь. Брат Merci à Олег toi. намекает так мелодии. Аллилуйя. Давайте мы споем это, друзья. Это замечательная песня. Я победитель, я сильный воин. Chantons Внутри во cela. мне есть то, что враг не сокрушит. Это что? Это хвальба или что это такое?
Qu'est-ce que c'est? Это мы повторяем места Писания. Nous répétons les Écritures. Nous sommes plus que les vainqueurs. Gédéon était un vaillant guerrier. Alléluia. Я победитель. Я сильный воин, внутри во мне есть то, что враг не сокрушит, частичка Бога, в душе сокрыта, где Божий славный день. Меня преобразили, не удержит меня земное. Я в книге Отца увидел себя. Влечет меня измерение иное.
Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Il nous a donné la parole. Я не хочу проиграть. Хочу я побеждать. Я всегда так жажду понять, когда волю твою исполнять. Прошу тебя, научи меня по слову жить, тебе возрастать каждый день и побеждать. Раскрытым словом ты дал мне слово сильный меч, которым я могу побеждать всех врагов на пути. Ты только скажи, куда мне пойти. Ты только скажи, куда мне пойти. Моей позиции во Христе сила, чтоб побить врага. Я так хочу, чтоб меня вела твоя святая рука. И дьявол мне навреди, и веста твоя устоит. Я хочу быть в числе тех, кто побеждает. Раскрытым словом ты дал мне слово сильный меч, которым я могу побеждать всех врагов на пути. Ты только скажи, куда мне пойти. Ты только скажи, куда мне пойти. Цель моя впереди, не хочу ее упустить. Глазами орла смотрю, мы созданы так, и тогда точно не промахнусь. Но откровение дай мне, чтоб победить в войне. Всегда лишь тебя я ищу, и уж тогда победу я не отпущу. Победу не упущу. Ты дал мне слово сильный меч, по размеру каждому. В твоей руке надежно всех врагов на пути. Ты только скажи, куда мне. Я не хочу забегать вперед, я хочу ожидать. Ты дал мне слово сильный меч, которым я могу побеждать всех врагов на пути. Ты только скажи, куда мне пойти. Только скажи. Ты только скажи, куда мне пойти.